тазике сидит, он глазками глядит. Котенок небольшой, ему нужен покой. Боится выходить, себя освободить. Из тазика торчат, лишь глазки и блестят. Тазик-кот, в красном тазике живет. Тазик-кот, он там днями напролет. Тазик-кот, желтый тазик на ушах. Тазик-кот, не доставайте малыша. Он хочет быть один, но хочет быть любим. Ему нужны друзья, совсем как ты и я. Не будет одинок тот маленький клубок, что в тазике сидит и глазками глядит.